Ребятки, камин, печка, буржуйка, чугунная, микромалышка от Везувия. Сегодня будем разбираться. Я прямо напросился на эти съемки в лаборатории Везувия, потому что, смотрите, моя голова, да, как у динозавра, туловище здоровое, и печка, она очень маленькая, но она стоит недорого. Прям, актуальные цены, как всегда, на сайте, посмотрите, это чугун. И стоит, где-то в 1,5 раза дороже, чем буржуйка из стали. Это, тут какие-то дождики, все вот это, типа длительного горения. Мне это пипец как интересно, поэтому погнали. Начать хочу со стекла. Тут уже какие-то опыты в лаборатории ставили. Мы стекло не чистили, ничего не делали. Похоже, что реально чистое стекло работает, потому что вот сами видите, да, какие-то небольшие есть, затемнения, но оно прозрачное. И повторю, вот бывает обычная печь буржуйка стальная, она по объему, вот по всему точно такая же, а это чугунная и с шамотом, а может вермикулит. А сейчас разберемся, что это, потому что есть все на сайте. Вот печь. Вот сайт, вот она, называется СВ-05. Цену не смотрите, я не знаю, когда вы ролик будете смотреть, может она дешевле будет, как обычно же в России все дешевеет, может дороже, не знаю. Смотрите, ширина 38 сантиметров, высота 575, глубина 340, то есть коротышами, или же стандартными руфами. Так, что пишут про нее? До 100 метров кубических, как обычная стальная буржуйка. Так, печь 2 пламя-гасителя имеет. Один из вермикулита, другой из котловой стали 0,9 Г2С. Вот вермикулит, значит это не шамот, а вермикулит, и там дальше еще идет из стали дублированной. Боковые стенки и дно топки усилены вермикулитовыми плитами. Задняя двойная чугунная стенка с системой вторичного дожига. Значит, вот. И сейчас, внимание, показываю вторичный дожиг. Ну-ка, фару включу, будет виднее. Во! Видите вот эти отверстия? Это как раз вторичный дожиг. Так, все интереснее и интереснее. Так. Ага. Так, а чугун, что за чугун? Жиростойкий, так, толщиной 6,8. Сейчас узнаем и марку чугуна. Итак, как это все происходит? Нагретый воздух через дефлектор поступает в топку, перемешивается с газами, чем вызывает повторное возгорание. Регулировка осуществляется рычагом, расположенным в нижней части печи камина. То есть вот этим вот рычагом. То есть он крутится, все покрутим, не извольте беспокоиться. Так, над дверцей расположена система чистое стекло. Это вот эта система. Ага. Патрубок 120 универсальный со сменным положением. Может установлен сверху и сзади. Охренеть. То есть вот сверху установлен дымоход. А вот и заднее подключение. Ого. Так. Характеристики. Во. До 100 метров. Так, материал дверки жиростойкий чугун ГОСТовский. Это вот дверка. Ага. Так. Размер дверки 285 на 310. Думаю, все понятно. Даже рулетка не нужна. Варочной поверхности нету. Да, варочной поверхности нету. Но кружку можно поставить. Конечно, у меня с собой есть Виктор, который покажет всякие температуры. Так, вторичный дожиг есть, системы сброса золы нету. Материал жиростойкий чугун ГОСТовский. Так, вот даже написано про Советский Союз. Вот. Что ж, патенты. Поехали делать обзор. Вначале вычищу. Так, вот у нас есть каминный набор. Ну-ка. Куда это все падает, куда все попадает? Попадает все, наверное, в зольный ящик, что логично. Хоба. Такой приличный зольный ящик. Раз ладонь, 2 ладони, посередине пол ладони. И посмотрите внимательно,
здесь еще защищают плиты от того, чтобы жар вниз не бил. Я не говорю про то, что нельзя, можно ставить эту печку на деревянный пол. Нет, нужна обязательно подложка. Но вот это прямо респект тем, кто это придумал. Так, что здесь снимается, а что не снимается? О, это тоже все снимается. То есть, если вы плиту разбили, ну, к примеру, там кочережкой долбанули, то можно заменить. Блин, прикольно. Вот эта вот штука, это регулировка. То есть сюда холодный воздух заходит, чуть-чуть нагревается и бьет вот по стеклу. Поэтому, видите, вот эта часть стекла, лучше отсюда показать. Вот эта вот часть стекла чистая, вот эти боковушки чуть-чуть подкоптила. А вот это более или менее чистое, а низ тоже чистый, потому что вот здесь работает все. Так, поехали смотреть дальше. Смотрите, зацените, это супер дорогущее, никому не рекомендую, потому что денег пипец стоит, но в лаборатории есть специальная губка для прочистки об стекол. То есть, ну, можно, конечно, пальцем, газетой, чем угодно, но я хочу воспользоваться вот этой вот дорогущей вещью. Когда еще мне такое... Ну, если я, конечно, не сопру с лабораторией эту штуку. Ну, вот, пожалуйста. Что, вставляем зольный ящик. Вроде мы все посмотрели, кроме дверцы. Смотрите, крепление здесь открывается слева направо. Ручка вот такой вот шпендель. Стекло небольшое, да, ну вот 2 ладони, поэтому можно допустимо точечное крепление. Шнур везде есть. И, пожалуйста, так, не вставил до конца. Все, закрыли. Ручка прикольно. Смотрите, здесь очень большое расстояние, и она еще чуть-чуть в бок выдвинута. То есть, ну, максимум сделали, чтобы не нагревались. Крутилка крутится, баблосик мутится. Так, все регулируется. Ножки. Все по красоте, я вам так скажу. Очень стильная печка-то. Хоть маленькая буржуйка, но стильная. Знаете, такие в фильмах ужасов, когда студентики в избушку деревенскую приходят, там вот такая вот печка, только финская там или норвежская. Тут вот и наши научились для маленьких избушек делать. Так, это чугун. Все, короче, закидываем дрова, поджигаем. Друзья, соратники, у нас есть вот такой материал. Это остатки от производства дверей, которые делает Везувий. Есть рулетка. Математики приглашаются в комменты для того, чтобы понять, какой объем можно заложить. В длину 20, в ширину 4,5 и в длину 7,5. Итак, сколько влезет? Так, класть как будем? Так вот. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 вошла, 9 вошла, ну а 10 тоже как-то входит. Во, 10. Ну, считайте, говорите, а я буду поджигать. Засекаем время 3 часа дня, 40 минут. Картонажные изделия поджигаем с обоих сторон. Так, туда, вглубь, по-спортивному. Так. О, конечно, не березовая кора, но все хорошо. Так, закрываем. Так, закрываем и ждем. 5 минут прошло. Смотрим, что с одного сбоку, что с другого. Огонь есть. И интересное, что я вижу. Смотрите, открыто, да? И
мы видим, как дым ударяется об стекло и делает заворот. То есть, ну, скажем, не дым, а все-таки с воздухом смешанный. И поэтому стекло пока не коптится. Интересно. Я думаю, настало время Виктора. Тепловизор. Вот моя рука, человек с улицы пришедшего. А вот печь, у которой горит очень хорошо один бок, а второй послабее. Что мы видим? Ну, реально видим, как нагревается чугун. При этом вот в этой вот части, там, где находятся дожигатели. Мы на них сегодня обязательно посмотрим, как они работают. Надеюсь, увидим. Видим вот эту вот часть, там, где горит сейчас огонь, хорошо нагрета. В принципе, кружку можно поставить и вскипятить. Может, мы найдем, кстати, и кружку. Не знаю. А вот здесь, с этой части чуть поменьше, но тоже в районе, где дожигатели находятся. Вон там вот. Здесь снизу достаточно холодно. Конвекторов здесь нигде нету. Эта печка не конвекционная, не конвективная. Но мы тоже посмотрим кое-чего насчет конвекции. И вот задняя часть. Вот это слабо горит, вот это хорошо. Ну, это мои руки такие, знаете ли. Но с другой стороны, это даже интересно. Выпьем за любовь, но не сегодня. У меня в руках грязных стаканчик с водой. И, допустим, представим себе, что это банк тушенки, ее нужно разогреть. Поставим, засечем время. Опа. Ну и вот эта вещь здесь неспроста. Она называется крыльчатка и показывает скорости воздушные. Смотрите, прикладываем, приставляем, закрутилась, показала. Реально сосет воздух вот отсюда и сюда. Так. Сейчас еще кое-что покажу. Побуду проктологом на некоторое время. Видите, что же это за место такое? Вот такое. Это дожигатель. Воздух в него заходит холодный, нагревается, становится горячим и идет вот в эту верхнюю часть, там, где вы все видели. И пока суть до дела, у нас рояль в кустах, он кое-что покажет. Времени ничего не прошло, как есть, так есть. Ровно 4 часа дня. Топим 25 минут примерно. Вот. Что можно сказать? Можно сказать, что да, верхняя пластина, это прям можно что-то готовить на ней. Еще прошло 6 минут, и обратите внимание, пошел порог из стакана. Значит, смотрите, крыльчатку сюда ставить без толку, не крутится, но восходящие потоки воздуха чувствуются рукой, ну прям вот горячо. От излучения вот этого вот нехорошего, неприятного, со всех сторон, кроме стекла, защищено вермикулитом. Но так вот прямо вот тепло, то есть не ядреная какая-то вот раскаленность, да, как от стали или как от незащищенного чугуна, а прям вот мягенькое тепло. И у нас есть ниточка, чтобы я вам показал, что, говорю, Толян там мистику, магию наводят. Вот. Видите, как ее поднимают потоки воздуха? Колышется. Да, это не конвекционная печь, да, было бы здраво сюда еще конвекторы повесить, какие-то для усиленного, ускоренного прогрева помещения, но это классика, ребята, северных народов. Вот так вот они видят себе чугунные печи и уже лет 100, как научились чугун дешево делать чугун, ставят себе вот в Скандинавии вот такие вот печи в избушке охотничьи, еще куда-то.
И обращаем внимание, то, что вы сейчас видите, это открыт воздух и открыта подача воздуха снизу. Что сейчас будем делать? Во-первых, откроем. Смотрите, время прошло почти 40 минут, да, или 30, а ручка прямо холодная, вот я ее держу. Мистика, магия. Видите, не дымит, несмотря на то, что короткий тоннель и дрова лежат прямо рядом, не дымит отсюда. И дальше стекло прозрачно. Так, еще 5 минут прошло. Смотрите, здесь все плотно закрыли. Здесь небольшая щель осталась. То есть вот так вот придумано, чтобы все равно чуть-чуть подсос воздуха был. И будем ждать, что будет со стеклом, будет ли оно закапчиваться. Если закоптится, то есть это режим, когда воздух заходит только снизу чуть-чуть и через дожигателя, что будет здесь. И обратим внимание на стаканчик. Видите, уже идет закипание. Потому что сейчас мы покажем вам еще одну штучку. Как же не поиграться-то? То есть вот сейчас это минимальное горение, да? Посмотрим, что будет, если я открою. Кстати, холодная, не горячая. Раскручу все, да? Печка новая, еще не обгорела. Так, открою здесь. Ну-ка. Шерстит прямо помощнее, да. Помощнее. Утухает, утухает. Ну-ка, там. О, сразу вверху. Ну-ка. Не нравится, как я дрова сложил, конечно, некрасиво, но чисто лабораторно. Я думаю, даже уверен, смотрите, если я приехал, эта печка стоит в компании Везувий в лаборатории ее, да, то и ролик они снимут, и уже по красоте и всякие режимы тоже покажут. Вот. Так что будет не один ролик, а 2 как минимум. Так, прошло времени 5 минут. О, да. И что мы видим? Мы видим, что здесь идет горение достаточно активное, то есть не тление, а горение. И я понимаю, почему. Во-первых, здесь неплотно закрывается, а во-вторых, вы видели вот эту вот часть, да, очень широкая, и постоянно идет воздухоподсос. То есть здесь не печь тления, не печь тления, это маленький каминчик. Что происходит здесь? Ну, здесь все кипит, можно чай заваривать, но не будем. А теперь, ничего не меняя никаких настроек, хотя нет, кое-что хочу поменять, я хочу придвинуть вот эту часть вот сюда вот. То есть я первый раз вижу такие механизмы закрытия, я же говорю, я не каминщик, я камины не снимаю. Каминщики скажут, о, ну это нормально. Что мне тут нравится, что вот этот вот механизм, он пипец толстый с палец, то есть ничего тут не пережжется, не сгорит, блин. Опа, раз и закрыл. А теперь, слушай, выключи свет, давай посмотрим, как без света все здесь красиво. Ну, подожди, основной свет или какой? Все выключай, А? все выключай. Во! Красиво. А теперь врубим побольше. О! Ну, представьте себе, домой пришли, значит, раскочегарили, на минимальное горение поставили. Тут и женщина пришла, а женщинам надо покрасивее, чтобы, значит, здесь все открыто. Открыли. Ой, а здесь все-таки уже горячее, надо не рукой, а пальцем. Ну-ка. Он такой, ну, да ты в магии разбираешься, ты так огонь умеешь настраивать. О, ты такой мужик. О, как мне повезло.
Не то, что у подруг мужик, не мужики, а типа выпиши, а ты настоящий рукастый парень, посмотри, что делаешь с огнем. Но вообще я считаю красиво. Все, убираем обратно в минимальный режим, потому что я жду, когда начнет стекло коптить. А он что-то не коптится. Вот что-то у меня стекло реально не коптится. Ну вот, не знаю, это я просто привык к другим печам, и боязно. Еще об эту штучку. Надо пальцем ее вот так вот. Давайте проверим на закапчивание. Видите, вот все не закопчено. О, прокрутить. А здесь прямо хорошо. Так, давайте на активное горение поставим. Ну что скажешь, руку приятно держать? Ну, Или жжет прям? Нет, сбоку хорошо. Сверху уже так серьезно. А давайте свет выключим. Во, выключили свет. Ну же красиво. Мощно, прямо вот мощно горение, мощно. Со всех дырок кислород фигарит, и он как резво все горит. Ну. Так, берем Виктора. Благодать, ребята, благодать. То есть верхняя часть вот эта прямо раскаленная, люто. Снизу достаточно холодно. Вот. Температура 25 градусов, но все равно надо ставить защиту, не рискуйте. Ну вот смотрите, в это время примерно мы начали тест. Что в итоге имеем? Ну, практически за исключением 15 минут печку мы гоняли в максимально открытых системах дожига, да, там, или системах подачи воздуха. Тут, сзади. Что имеем? Ну, сгорело все на 1/3, то есть 3 часа на максимальном горении точно будет гореть. Ну, имеем кипяток. Ну, теперь надо делать выводы. Ну что, итоги подводим. По теплу что скажешь? Слушай, ну я ощущаю тепло даже отсюда. Даже Но оно не просто. жгучее. Ну нет. Вот не жгучее, потому что шамот со всех сторон. Горение красивое. Есть плюсы. Недорогая, чугунная, максимально бронированная. Долго горит. Да. Стильная. Европейский дизайн, никакой там этой вычурности нет. Ну, есть какие-то небольшие, на мой взгляд, минусы. Первое, это, конечно, регулировка. То есть надо приучиться крутить вот эту ручку. Ручка теплая, горячая. Ну, можно. Вот это, конечно, тоже горячая. Несмотря на отсутствие варочной поверхности, что для деревенского жителя, конечно, минус для дачника, вот эта вот площадка, а я ее сейчас замерю, кстати, позволяет, ну, консерву какую-то, да, сковородку ты сюда не поставишь, кроме маленькой, 25 сантиметров на вот эту часть 12 сантиметров. Ну, норм. Значит, есть еще глобальный плюс. Вот в таком объеме, в маленьком, продаются стальные буржуйки. Я об этом говорил. Относительно стальной буржуйки, это, давайте скажем, стальная буржуйка, это, ну, Лада Девятина. Ездят нормально, но на свидание ты можешь только к студентке поехать на такой машине. А вот, скажем, вот эта печка, это как Гендосов Citroën, французская, да, вот это вот. Тут уже можно и в люди, да, то есть мне так кажется, во-первых, украсит дизайн домика, это маленькая, можно ставить хозблок, можно маленькую избушку. Здоровая печь, я считаю. Вот. Есть что добавить? Красиво. Роскошно. Просто красиво. Просто. Вообще. Сколько стоит и где купить? Стандартный вопрос.
Вот там сайт официального производителя. Идите и смотрите актуальную цену. Где купить? Ну, как водится, в лучших печных магазинах, на этих, на маркетплейсах. Вот. Да, собственно, что говорить? Спрашивайте. Потестировали.